В связи с этим, ну, я... мы будем использовать их по мере необходимости. В связи с решением, я Недавно хотел сказать, что в Киеве будет на 1-2 градуса меньше, где предположительно Не Вы планируете, как удобно будет в Киеве? Пер... Перечень мероприятий предполагает очень много серьезных технических решений хотел это упрощать и облегать вот, вот, в такую, я бы сказал, простую форму. Если будет целый ряд технологических вопросов, которые будут выполнены нами, то дело будет не в том, какова температура будет в квартире, а в том, сколько газа сможем сэкономить, э, сохраняя необходимый температурный режим. Просто в прошлом году были нарекания, что рано выключили тепло. У людей всегда всегда да. бывают нарекания. У кого-то э, слишком горячо, у кого-то э, слишком прохладно. Это все еще зависит от того, э, на каком расстоянии находится дом вот, да, непосредственно. Да, э, теплогенерации, которая там уже, уже, горячий теплоноситель, в каком состоянии внутридомовые сети и так далее. Дом-дома поэтому наша задача на сегодняшний день сделать все для того, чтобы весь комплекс мероприятий в общем работал на экономику. Для этого нужно, чтобы были вовремя, в том числе и развоздушены все теплотрассы, все внутридомовые сети, потому что даже слегка задушена эти контраст, она требует гораздо больше энергетических затрат для того, чтобы ну, нагреть батареи. Это сложный ряд мероприятий, он возможен только в том случае, если мы все вместе и теплогенерирующие компании, несмотря на то, что ТЭЦ у нас государственной собственности, а областной коммунальной собственности, работали э дружно над этим. Я Скажу, что там будет более 40 пунктов, которые необходимо выполнять, чтобы сэкономить. И речь же идет не только о населении, это общее количество сэкономленного газа, потребление на весь город Николаев 30%. Поэтому мы будем искать баланс между тем.